Сашуля, вот ты сейчас себе навела хлорофилл, зеленую водичку. Да, Вот ты пила бальзам медовый, да. нос себе мазала и уши. А еще что у тебя было? Еще ты легкие пила, да, бальзам? Да. Как сладкие, тебе понравилось? Да. Ну хорошо, скоро выздоровеем, да? Будем здоровы и будем гулять. А что ты теперь опять какую какозябу рисуешь?